Аеропорт Бориспіль станом на листопад цього року увійшов до п'ятірки європейських аеропортів зі значним збільшенням кількості пасажирів. З Січня по листопад пасажиропотік сягнув позначки у 7,8 мільйона людей. Наразі аеропорт забезпечує близько 70% усіх авіаперевезень з України. Аеропорт Бориспіль головні повітряні ворота країни. Нещодавно стало відомо ім'я нового директора Литовища. Ним став Павло Рябікін. В минулому радник мера столиці Віталія Кличка та заступник міністра інфраструктури. Громадське сьогодні приїхало в Бориспіль для того, щоб з'ясувати, що ж вдалося попередньому директору Євгену Віддихне за два роки його праці в аеропорту. Коли ви сюди приходили, В якому стані був аеропорт? Убитки 2014 -го года по нашей бухгалтерии составили 127 миллионов гривен 2014 года. При этом проведенный аудит в 2015 году международной компании аудиторской показал, что по международным нормам был убыточным и 2013 год, и 2014. Наш терминал D, в котором мы сконцентрировали всю работу, является тупиковым. З точки зору проекту терміналом, взятим із дружесиної Японії, которая предоставила нам кредит, соответственно, предложила свій проєкт. Тупиковий термінал це термінал в аеропорті, який за своєю конструкцією передбачає вихід пасажирів на вулицю до громадського транспорту, залізниці чи таксі, та є непристосованим та некомфортним для пасажирів, які здійснюють пересадку. Если из истории строительства этого терминала, то она была, был заложен еще в 2005 году. Но так как он очень медленно строился, такой был долгострой, то возникла необходимость на какое-то время построить временный терминал, пока запустится большой терминал D и построили терминал F, временный который обошелся, к сожалению, в очень большие деньги, не так, как планировался. Должен был быть построен за 15 миллионов, построили за 50 миллионов долларов. Существуют ли какие-то планы э, в дальнейшем его использовать? Потому что, например, вот, э, допустим, в этой презентации э, господина Рябикина, которая доступна в интернете, там написано, что он якобы хочет привлекать лоукостеры в этот терминал. Аэропорт Борисполь, по моему убеждению, в том виде, в котором он сегодня работает, Неподходящий аеропорт для лоукост-компаній. Но але к этому треба стремиться. То есть задача для аеропорта: піднімати авіаційний заход доходи і снижать авіаційні доходи. Тоді для всіх компаній будуть снижены тарифи. Зараз майном аеропорту Боровіспіль розпоряджається фонд державного майна. Саме він отримує близько 70% неавіаційних доходів. авіаційні доходи це доходи, одержані від послуг, орієнтованих на пасажирів. Вони включають доходи від оренди комерційних площ, магазини дюті фрі, кіоски преси, послуг з організації харчування, ресторани, кафе і проживання, готелі при аеропорті, доходи від паркування автомобілів та доходи від рекламної діяльності. Поки аеропорт не розпоряджається повною мірою своїми доходами. Немає можливості знизити тарифи для авіаперевізників, а отже, і залучити лоукостери, стверджує Євген Дихне. Вирішити це питання на його думку. Можна через корпоратизацію підприємства. В першу чергу потрібно проводити корпоратизацію. Корпоратизація дозволить змінити структуру доходів підприємства і отримати значительно більше неавіаційних доходів. Що от на сьогоднішній день мешає запустити цей процес корпоратизації. Нет. Или кто, возможно? Ну, э, я же говорю, это политические решения. Государственное предприятие, э, хороший э, налогоплательщик, э, полтора миллиарда чистой прибыли, 75% дивидендов отдает государству. Зачем еще что-то делать? Все же хорошо. С аэропорта Бориспіль летают близко 50 авиакомпаний. Проте, лишь две из них, AirBaltica и Air Arabia – себе как лоукостери. Натомість, наприклад, з Берлінського аеропорту Шонефельд, який за пасажиропотоком та кількістю авіаперевізників співставний з Борисполем здійснюють польоти п'ять лоукостерів. З аеропорту імені Анрі Куанди в Бухаресті літають шість бюджетних авіаперевізників. Зараз менеджмент аеропорту вбачає його розвиток у тісній співпраці з компанією Мау. Співвласником якої є Ігор Коломойський. Вона є базовим перевізником для Борисполя. І саме разом з нею планується створення авіахабу. Окрім звинувачень у монополізації українського ринку авіаперевезень, Мау часто закидають низький сервіс. Ми вбили у пошукову стрічку Facebook тег МАУ і знайшли велику кількість карк від пасажирів. Літати на дальні перельоти Мао все одно, що з катавозки їхати. Стюарти, хами, жарко, душно, їда творатітельне. Мау – это ад. 24 стойки не двигаются абсолютно. Общая очередь для всех рейсов. Гениальное изобретение дьявола, который ненавидит своих пассажиров. В копилку поклонников Мау. 34 минуты, проведенные на линии с колл-центром МАУ 2 ноября по вопросу отмены билета. Спасибо МАУ за задержанный рейс. Ну, погода, все понятно. И то, что уже посадив всех пассажиров на рейс, нам сообщили, что мы никуда не летим. А из самолета так и не выпустили. Уже час прошел. Обожаю Мау, с ними всегда весело. На регистрации выясняется, что мест уже нет и не все могут полететь. Что касается самой э, авиакомпании Мау, ее очень часто обвиняют в том, что она по сути является монополистом на рынке, что она выдавливает другие авиакомпании, которые никак не ассоциированы с ней. Э, почему именно она была выбрана базовой? Другая авиакомпания, которая могла бы конкурировать сегодня с Мау, отсутствует. Мы сконцентрировались на совместной деятельности с авиакомпанией МАУ, и у нас получается. Речь идет о том, что большинство пассажиров не очень довольны сервисом, который предоставляет эта компания за довольно высокие Это неправда. Высокие Я цены. готов поспорить. Очень Есть какие-то исследования, возможно? Очень много жалоб пассажиров на сервис авиакомпании МАУ. Вы это хотите сказать? Да. А с чем сравнивать? Авиакомпания МАУ перевозит как минимум в 120 раз больше пассажиров, чем любая другая компания в аэропорту Борисполь. И в век Фейсбука будет в 120 раз больше отзывов в интернете. Возможно вообще в привлечение в украинские аэропорты, в частности в аэропорт Борисполь, какой-то иностранной авиакомпании как базовой? Конечно, возможно. Конечно, возможно. Но для этого должен быть интерес в первую очередь со стороны авиакомпании. Насколько это реально в плане реакции той же авиакомпании мало, потому что ну, приход любого конкурента, наверное, не очень хорошо воспринимается. Смотрите, рынок работает как рынок. Здесь аэропорт Борисполь не имеет никаких рычагов в плане регулирования. Регулирование рынка определяется державеослужбой. Поэтому и еще раз говорю, мы рады любой компании, которая будет привозить пассажиров. Вы сами сказали, что эта должность, она в некоем смысле политическая, да, имеет какую-то политическую нагрузку. Можете ли вы сказать о том, что кто-то или какие-то определенные политики или партии пытаются как-то влиять на вашу деятельность? Нет, я не могу таких вещей говорить. Точно этого не происходит. Вот вы пришли ко мне, вы видели, что в моей приемной никого нет. Если вы кого-то встретите, то это будут только работники предприятия: никаких депутатов, никаких бизнесменов, никаких э, просящих. Певарский пытался воздействовать на мою позицию здесь, на кадровую политику, но я ему не был обязан назначением. И вот уже только с назначением Владимира Владимировича Амеляна у меня восстановились конструктивные рабочие отношения с министерством инфраструктуры, я наоборот чувствую его поддержку в тех правильных вопросах, которые здесь э, делаются. Э, точку невозврата мы уже давно прошли. Мы уже за первое полугодие 2015 года показали прибыль в размере, по-моему, там 450 миллионов э, в сравнении с убытками 2014 года. И уже на конец 2015 -го года вышли на 780 миллионов чистой прибыли. А уже в 2016 году мы имеем полтора миллиарда чистой прибыли. Вот мы ожидаем в конце 2016 -го года. Я думаю, что именно такой будет показатель наш. Если все-таки вы не останетесь работать в Борисполе на какой-то должности, какие ваши планы дальнейшие у меня нет планов. Я знаю, что э, я найду всегда точку приложения для своей эффективной деятельности, для своей энергии. И как человек гиперответственный, я готов за многие задачи взяться и их выполнить.